вами Влад, и сегодня я вам покажу камин, как камин. Наберем 10 лайков и будет новая серия. Давайте приступим. Нажимаем на нашу кнопку, где загорелась. Чтобы потушить, вот мы ее потушили, этот камин. Давайте приступим. Я вот такую вот ручку здесь уже сделал. Вот, осталось только расставить все. Берем наждачек. Сверху еще можем сделать это, как его, решеткой. Вот, хорошо. Красный повторитель берем и ставим его сюда. Берем наше лицо и заводим. Провели, все работает, это 100%. И вот так, и встаем на шест, потому что опять не поставить. Вот, берем, короче, зажигалку просто. Такой камин вы можете даже сделать в обычных условиях выживания или, ну я не знаю, да, выживание очень легко сделать. Я так делал в прошлый раз, я придумал этот механизм недавно и сразу решил сказать его вам, как я придумал механизм катапульта. Запихиваем обычную воду колба, водой обычной, нажимаем, горит, потухло. Надеюсь, вам понравилось это видео и вы поставите этому ролику лайк и подпишитесь на канал. Чем мы набираем больше лайков, тем вы меня толкаете на новые видео.